В зимние сумерки. Стихотворение Николая Некрасова. В зимние сумерки нянины сказки Саша любила. Поутру в салазки Саша садилась, летела стрелой, полное счастье с горы ледяной. Няня кричит: «Не убейся, родная!» Саша, салазки свои погоняя, весело мчится на полном бегу, на бок салазки, и Саша в снегу. Выбьются косы, растреплется шубка, снег отряхает, смеется голубка. Не до ворчанья и няни седой, любит она ее смех молодой.